Я опять на вокзале, поездом я проводник без спиной и чай. Я опять не усну, я опять завозил колес, не послышится слово «прощай». Но странный стук зовет дорогу, может сердце, а может стук в дверь. И когда я вернусь на порогу, я скажу лишь слово «верь». Но странный стук зовет дорогу, может сердце, а может стук в дверь. И когда я вернусь на порог, я скажу одно лишь слово. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем пока. С вами был Макс.